Добрый вечер, мои хорошие, любимые, маленькие слушатели, и братики, и сестры, если у кого-то есть, которые помогают им, сейчас такой включить вот книжный дом, то с меня. И сегодня я знаю, что в книжкином доме время стоит одно, а сказка выйдет чуть-чуть позже. Объясню почему. Сегодня целый день у меня глючил интернет, и только вот к вечеру он стал нормально работать, и поэтому мы с вами почитаем сказку, который называется «Волшебная дудочка». А, и чтобы не терять времени, мы начинаем. Как слышу сказку, так и рассказываю. В стародобрые годы жили-добыли муж с женой. И росла у них дочка, пригожая, всем девица, жена и родственные дородством и угожеством. Глядя на нее, люди радовались. Собственной девушка совсем девушка приветливая, ласковая, обходительная, всем торопится помочь, чем могла. Торопилась помочь, извините, чем могла. Ну вот, постигло несчастье, пришла беда. Умерла у девушки мать, много ли, мало ли времени прошло. Женился отец на вдовице, вдовица свою дочь в дом привела, и стало в семье четверо. Сиротой жить не радостно, а при мальчике стало и того хуже. Родную дочь она не родную дочь она не жила, тешила, нежела, тешила, а падчерицу не взлюбила с первого дня. С петухами сирота вставала, слезами умывалась, до полночи по хозяйству управлялась и искала, и по воду ходила, и дрова носила, и коров доила. А злая баба только покрикивала: не умерится ты, не гонится, хлебоежа на мою голову досталось. Вот открыл как-то раз отец сундук от первой жены, остался, а в сундуке и души грея мехом отороченной, и
кокошник с жемчугами унизанный, и полоса плошки сафьяновый, и перстник золотой с камушком, дорогим и одежа разная, поделим поровну, и будет у наших дочерей природные, сказал отец. А злая мачеха со своей дочерью, извините, затели черную думу. Эко богатство делить на две доли. Мачеха шептала дочери, да с таким приданым мы и купеческого сына не найдем. Не за мужика выйдешь, за лапника. Только не оплошай. Прошло сколько-то времени после того разговора. Собрались девушки по ягоды и не отец, а отец Шутино им говорит: ну вот, кто из вас больше ягод принесет, тот и при денежке приданого чуть больше достанется. Ходили, ходят девушки по лесу, а у курицы берут ягоды, а у ходят девушки по лесу, а у курицы берут ягоды, а как вечерело, сошлись они на полянке. Глянула мальчика, дочь батюшки Светы, у стариковой дочери корзина полным-полна, а у нее всего ничего, лишь на донышке. Тут и припомнилась материной речи: не делись приданой на две доли. И как переходили через болото,
выхватывал выхватила мальчика на дочь взводной сестры корзину с ягодами и столкнула ее с перекладиной жердочек в бездонную топь. Тону, я погибаю, сестрица милая, замолись, девица, помоги мне. Стану я тебе помогать. Тони из этой топи не выберешься. Все приданное мне одной достанется. Крикнула мальчика дочь. Прибрали через болото и бегом побежал домой. Другую пересыпала свои куда-то ягоды чистые, крупные, она к одной, а корзину своей сестры закопала в мох. Умница моя, разумница. Встретила ее мать. Посмотри, старик, сколько ягод моя дочка набрала. А что они вместе пришли? Спросил отец. Разошлись мы с ней, ответил мальчик. Дочь аукалась, я аукалась, да ничего мне не... Да никто мне не откликнулся. Думаю, раньше меня набрала корзину и ушла домой. Ну где ей дочка раньше тебя управиться уснула где-нибудь? Вот и не услышала тебя, засмеялась баба. Вечер прошел, и ночь прошла. Поутру старик рано встал, надо идти искать, говорит. Видно, беда стряслась. Собрался среди пошляни в лес, и бабина дочь с ними. Вот здесь, рассказывает, мы разошлись, больше не виделись. Ходили день с утра до вечера, да так ни с чем и воротились. Лето уже на исходе идет. Лето уже на исходе бредет под тем тропом старичок старенький, ступил на жердочки перекладина, а на
топ, она топлом весь растет травяная дудка. Сразу ту дудку старик приложил к губам и только под нее, как слышит, заиграла, запела дудка жалобно. Поиграй, поиграй, дедушка, поиграй, поиграй, родной, родимый. Нас было две сводные сестры. И вот меня загубили прекрасные ягодки, да за матушкины приданные в гиблом болоте утопили. И вот пришел старик поздно вечером в ту деревню, попытался и вот пришел старик в ту деревню поздно вечером, попросился в крайнюю избу ночевать. Как раз в том доме, где сестра девица была потерялась. После ужина заговорил старик старенький. Неподалеку от вашей деревни срезал я дудочку, такая забавная, сама поет, выговаривает. Возьми-ка, хозяин, подуй в эту дудочку. Что только подул хозяин в дудочку, как заговорила, запела она. Поиграй, поиграй, дедушка, поиграй, родимый. Нас было две сестры, и вот меня загубили за красные ягодки, да за матушкино преданное. С лица старик сменился, протянул дудочку падчерице. Ну-ка ты поиграй. Только поднесла она дудочку к губам. Как заиграла, запела дудочка. Поиграй, поиграй, сестрица сводная. Поиграй, поиграй. Лихолейка. Поиграй, поиграй. Душегубка. Ты меня убила в гнилом болоте, утопила за красной ягодки, да за матушкино
Британия жизни лишила. Кинулся отец за понятыми его не ходику, а заодно и мать злую бабу связали, приставили караул, а отец понят с понятыми до стариком, странником на болото побежали. Поискали и в скором времени вытащили девушку, обмыли ее, обредили, тут она открыла глаза, промолвила: ой, как долго мне спалось, намного во сне виделось. Не держи, родимый батюшка, не бабы приходи, ни дочи, злодейки не будет от них житья, ни тебе, ни мне. Простил отец. Не простил отец на радости свою маму и падшуюся злодейку. Прогнал их со двора. Вот и сказки конец, а кто слушал, молодец. И по традиции сейчас я буду передавать привет. Я передаю привет. Ане, девочки, привет. Потом я передаю привет Ксюше. Потом передаю привет Полине. Кстати, пользуясь случаем, Полинка, хочу тебя поздравить еще раз с прошедшим твоим днем рождения. Пожелаю тебе всего самого наилучшего, чтобы у тебя все складывалось в жизни, чтобы у тебя как можно больше было преданных и хороших друзей, а все остальное предложится. И по поводу прямого эфира. Прямой эфир у нас. Мы теперь с вами прощаемся до следующей субботы. В следующую субботу будет сказка. И скоро будет объявление в книжном доме. Всем хорошего вечера и до следующей субботы. Всем пока-пока.